Этому городу нужен новый супергерой. Мы уезжаем из Еревана. Давайте я вам быстренько покажу рум-тур по нашей квартирке в центре, которую мы очень любили. Здесь у нас кухонька. Все минималистично, большие высокие потолки. Наши 3 чемодана и такая спаленька. Здесь балкончик. Ползем. Короче, у нас перевес в 15 килограмм. И нужно заплатить 95 тысяч драм. Оплата только наличными и только драмами. Мы, как обычно, оказывается, в самолете был Wi-Fi все это время. Мы в Стамбуле. Ну вот же 3 пластики. Ну давай. Да, 3. Нет, видишь, надо сначала купить эту. Короче, имейте в виду, что по приезду в аэропорт стоят автоматы для покупки билетов на метро, но почему-то во всех этих автоматах нужно прикладывать карту Стамбул. Которую можно там купить. Можно там купить, да, но мы почему-то читали, я читала в интернете, что можно и без этой карты. В общем, на эту карту нужно класть деньги и уже ее прикладывать и проходить. Мы в итоге пристроились к ребятам и дали им просто наличку. Они нас пропустили. Да. И там морюшка видно. Очень вкусно пахнет, цветет. Да там мандаринки. Чудные окна составлены. Мы как чудики ходим и все снимаем, фотографируем, потому что мы очень соскучились по архитектуре всевозможной. Нашли ничего лучшего, кроме как зайти в Макдональдс. Почему-то он дешевле, чем местные заведения. Зато здесь есть в напитках, смотрите, что. Айран. Местная еда оказалась дороже, чем в Макдональдсе. Да дело даже не в этом. Дело в том, что не открывается. Все местная кухня открывается часов с 10, с 11. Да, наверное. А Мак работает всегда, поэтому... Еще у нас почему-то не получается подключаться к местному Wi-Fi с армянской сим-картой. Код не приходит на телефон. Поэтому мы попросили, можно попросить местных, чтобы они вводили свой номер телефона, если вам нужно кому-то написать, родственников предупредить. А потом взламывать их телефоны и забирать деньги. Туриста. Облика морали. Вот он, бандитус. Мы решили не ехать в Стамбул, а именно в центр города, потому что туда ехать на метро 40 минут. Даже, по-моему, 50 в одну сторону, и мы решили, что не хотим
огромные толпы людей, не хотим ехать почти час в метро, поэтому решили просто проехать пару остановок и выйти у моря, дышать морюшком. Кажется, мы не прогадали. Доброе утро. Мы заселились в очень милый отельчик с очень милыми людьми. Вот такой номер в отеле, в котором мы остались на 4 ночи. Вот так выглядит наш отельчик, в котором мы остановились. Здесь березки в гравии. Красота. И суккуленты повсюду. Очень миленько. Сегодня переезжаем в квартирку. Ура! У нас наконец-то классная квартира, современный ремонт, все светлое и стильное. Поэтому очень хочется показать, как мы живем, как здесь все устроено. Давайте по порядку. Здесь ничего особенного. Наша прихожая и ванная. Электрический котел. В ванной мы закупались ковриком, закупались шторкой, всякие бамбуковые зубные щетки. Из ванной мы проходим в основную комнату. Комната-гостиная. Здесь мы разложили диван, потому что он больше, чем в комнате, и здесь, в принципе, больше воздуха, здесь балкон, здесь окно и кондиционер, так что в жару нам здесь гораздо комфортнее. Там у нас балкончик, спальня, здесь Дима играет, и наша кухонька. В нашем доме нет газа, поэтому у нас электроплита. Мы также стараемся сортировать мусор. Огромный плюс Белграда в том, что очень много пунктов переработки, специальных контейнеров. И просто по дороге, по своим делам ты можешь закинуть этот пакет на переработку. В Ереване, в Армении, к сожалению, переработка мусора не развита. В Питере, когда мы жили, и в Питере, и в Москве мы сортировали мусор, а в Ереване эта история только начинается, и нужно ехать в специальные экоцентры, куда ты можешь сдать мусор на переработку. Это не всегда удобно, ехать куда-то на другой конец города, чтобы сдать мусор. И, кстати говоря, естественно, я как истинная русская, мне нужен огромный заварочный чайник. Не представляю свою жизнь без чая. В целом, на какую-то мелочевку по дому, типа посуды, какого-то постельного белья, полотенец и так далее, мы потратили около 20 тысяч рублей. И это еще не все, что нам нужно. Нам точно нужны одеяла. Но мы пока не торопимся его покупать, потому что зима еще не скоро здесь. И нам точно нужен утюг или отпариватель, зеркало в пол. В общем, всякие такие штуки. Но самое критичное обошлось у нас в районе 20 тысяч рублей. Так что это точно нужно закладывать в бюджет. Вроде бы мелочи, а все равно накапливается по деньгам. Рабочая зона и вообще все, что связано с компьютером, происходит здесь. Здесь мы начали собирать какие-то памятные фотографии и работы местных художников.
Но впоследствии мы хотим заменить все эти рамки работами Димы. Он занимается диджитал-коллажами, и все распечатать, все заполнить его работами. Имеющиеся работы вы можете посмотреть здесь. Также можете написать Диме и сделать индивидуальный заказ. Давайте пройдем в комнату, в спальню. Она совсем небольшая. Здесь помещается раскладной диванчик, рейл с нашими вещами и, собственно, вид из окна. Мне всегда нравилось такое маленькое пространство в спальне, потому что я вообще не понимаю, зачем делать спальни большими. Это место исключительно для того, чтобы поспать. Собственно, мы почти закончили осмотр нашей квартиры. Остался только балкончик. Он совсем маленький. Здесь цветочки. Я также выращиваю базилик, розмарин и прочую зелень. А из окна очень красивый вид открывается. Из недочетов, конечно же, надо будет заменить шторы. Они от супер жаркого солнца уже стали ветхими. Наш спаситель кондиционер в жару. Не знаю, как можно жить без кондиционера. Как можно здесь жить? Как можно здесь жить? За такую небольшую квартирку мы платим 500 евро в месяц, плюс коммунальные услуги. Мы долго выбирали район. Изначально мы хотели снимать где-то за 300-350, может быть 400. Но по большей части это районы на окраине Белграда. И мы решили, что для нас очень важно ходить пешком до центра и быть в пешем доступе от мероприятий, от активных точек города. Поэтому мы решили согласиться на такую стоимость жилья. Мы считаем, что это дорого. Я считаю, что это правильно. Ты считаешь, что это правильно? Какая ты двуличная, Раиса Васильевна. Мы бы никогда не снимали жилье за такую стоимость. Ни в Москве, ни в Питере мы никогда даже не рассматривали такие варианты, потому что всегда можно снять дешевле. Но последние 2 года цены такие, и приходится чем-то жертвовать. Посмотрим, может быть, спустя полгода мы пересмотрим это решение и все-таки переедем куда-то в другой район. Кто-то сейчас обязательно подумает, что это совсем недорого, люди снимают за 1000 евро. За 1000 евро мы вообще не готовы снимать, у нас нет такой возможности. И, честно говоря, по Белграду полно вариантов. За 350 и 500 евро очень много. Просто нужно больше общаться, больше проявлять инициативу и искать жилье на локальных сайтах недвижимости, а не в релаканских чатиках с накрутками, и тем более не через агентство. Зачем? И еще хочется добавить, что в Армении, в Ереване мы снимали жилье тоже в центральном районе, но дороже, за $625 плюс коммуналка. Качество квартиры было гораздо хуже. И в Ереване не было такого большого количества уютных квартир на местных сайтах, в том числе уютных квартир и уютных районов. В Ереване сдавались ужасные квартиры в огромном количестве за деньги, которые я никогда бы в жизни вообще не дала за них. Даже 30 тысяч эти квартиры не стоили. Себестоимость их была 1015, наверное, рублей. Но, естественно, никто за такие деньги не сдавал. Коммуналка везде разная. Все зависит от типа дома, в котором вы живете. Есть центральное отопление, есть квартиры, которые отапливаются исключительно от кондиционера, так у нас было в Ереване, и нам, кстати, этого было достаточно. Есть такие квартиры, как у нас, где
Когда тебе нужно, ты включаешь обогреватель, и он нагревает воду в батареях. Ты всегда можешь включить и выключить их самостоятельно, а не ждать, когда это сделают централизованно в твоем доме. Но давайте пока не будем углубляться во всю эту историю. Сегодня очередной жаркий день в Белграде, и у нас воскресенье, мы отдыхаем перед рабочей неделей и просто проводим этот день дома. Сейчас будем лепить пельмени. Почему будем лепить пельмени? Потому что в Белграде пельмени дорогие. А сколько стоят пельмени? 700? Точно не помню, но кажется 600 рублей за упаковку пельменей. В общем, мы не готовы платить такие деньги, поэтому мы просто купили фарш и налепили сами пельмени. Конечно, будет много сравнений жизни в России, жизни в Армении, жизни в Сербии. Для понимания, где что, как устроено, не о плюсах и минусах, а просто наш опыт. И мне всегда было интересно, еще до эмиграции, что является нормой для других людей, для других национальностей, для других стран. И вот это наша уже вторая эмиграция. Опыта предостаточно. Есть чем поделиться и что рассказать. Забавно, насколько привычные для тебя вещи могут отсутствовать в другой стране и наоборот удивлять вас своим наличием, а для местных это обычная привычная вещь. Готовим пельмешки. Красота.